Рабочий день закончился, выключаешь компьютер, едешь домой, дома переодеваешься, на секунду залипаешь и думаешь, блин, как же это все достало. Хочется что-то поменять. Но чтобы что-то менять, нужно что-то учить, что-то делать. Ой, нафиг, посмотрю, позалипаю в ютубчик, пока кушаю, потом в телефоне, а там уже и время спать. А завтра снова, как всегда. Знакомое чувство? Лично я прожил так последние 4 года, потому что вот сейчас завершу огромный проект, и после этого полностью отдамся себе и смогу саморазвиваться. Хотя, блин, там же отпуск. Да, я, наверное, сначала спланирую отпуск, а потом уже вернусь к этому. С другой стороны, целый день сегодня был продуктивный на работе. Куда уж еще больше. Давай сегодня оставим день просто отдыха и ничего не будем делать. Вот такой вот я лентяй. А еще самое ужасное, когда открываешь Инстаграм, смотришь сторики или просто вообще в целом рилсы и такой, блин, вот же ж люди живут, а? Все добиваются, все у них есть. А я? А что я? Снова я напиваюсь. Ведь есть большой риск, что я проживу оставшуюся жизнь именно так. И это очень грустно. Но в какой-то момент я начал замечать, что я применяю инструменты, которые помогают мне выбраться из этой рутины. И когда я это понял, у меня впервые получилось начать учиться после работы. И этими инструментами я сейчас с тобой поделюсь. Единственное, договоримся здесь и сейчас. Это не какая-то волшебная таблетка, и я тебе точно не гарантирую, что после этого твоя жизнь изменится до неузнаваемости. Нет, это точно не так, это просто инструменты, потому что в свое время я точно так же сидел и залипал на подобных видео на ютубе в надежде найти что-то, что поможет мне и что будет меня мотивировать. Я читал множество литературы и отыскал те инструменты, которые реально работают, а те, которые пустой треп, я просто не включил их в это видео. Поэтому твой лайк и подписка будут очень крутой поддержкой для меня. Итак, мы с тобой работаем 5-2. Вроде все неплохо, платят, без задержек, есть что поесть, есть где потратиться в плане маркетплейсов. На выходных можно с друзьями сходить в бар, в ресторан. Но все равно, зараза, что-то не то. Хочется переквалифицироваться, хочется начать собственное дело, либо переехать, да в конце концов исполнить свои давние мечты. Но постоянно лень, постоянно вымотан, и мечты и цели кажутся просто-напросто недосягаемыми. Начнем с лени. Ты не поверишь? Но ее не существует. Действительно, лени просто-напросто нет. Ты можешь быть морально либо физически уставшим, выжатым. И пока ты это не полечишь, тебе будет довольно сложно двигаться дальше. Ну и если получится, то только на морально-волевых, а это, самый, наверное, грустный способ. И первый инструмент, он сверхпростой. Для начала начни ложиться вовремя. Про пользу сна я распинаться не буду, но старайся сокращать свои отходы ко сну на 10, 15, 20 минут, пока не дойдешь до отметки в 11 ночи. А вставать? 8-9 утра. В идеале, конечно, с первыми лучами солнца. Но давай будем реалистами. И вот вам пример буквально последних 2 выходных дней. Я проснулся в 11, взял телефон, начал залипать в рилсах, просидел в них еще, не знаю, часа 2, наверное. Потом пошел завтракать под ютубчик, посмотрел видео. А после мне хотелось снова залипать в телефон или, не знаю, поиграть в компьютерные игры, но точно никакой продуктивности. Второй день. Я немножко расстроился из-за того, что первый провел на смарку, поэтому ложусь в 12, уже нормально засыпаю. С утра просыпаюсь и не беру в руки телефон. Сложно, но я встаю, делаю зарядку, что для меня вообще не свойственно. С утра завтракаю без ютуба, а с книжкой. И после этого у меня появляются какие-то силы просто из ниоткуда. И я такой, надо как-то продуктивно время провести. Написал, например, этот сценарий этого ролика. И раз я уже упомянул завтрак, очень важно остановиться на следующем пункте. Ешь нормально. Да, я не нутрициолог, поэтому не буду сейчас раздавать советы, но даже я знаю, что фастфуд и перекусы тебя сильнее и продуктивнее точно не сделают. Поэтому эти 2 совета супер простых. Ешь и спи нормально. В принципе, нам матушка природа это заложила, и ты поверишь, если эти 2 пункта будешь соблюдать, лени как не бывало. Ну и на очереди следующий инструмент, но для начала немного холодного душа. Прости, но завтра ты не станешь миллионером, у тебя не будет пассивного дохода из ниоткуда, и ты, увы, не отправишься в кругосветку. Но заметь, я сказал завтра, а не через полгода или через год.
потому что это вполне реально достигнуть за этот самый промежуток времени. Окей, хорошо, ты хочешь стать миллионером. Вообще супер классная цель. Напиши ее большими буквами, повесь на стену, смотри на нее каждый день, добивайся, поставь доллары на рабочий стол. Супер, классно. Но здесь я тебе еще предлагаю сделать, это отойти на один шаг назад. Что было до того, как ты заработал свой первый миллион? Например, нашел какой-то большой контракт и закрыл его. Перед этим контрактом что может быть? Ну, например, собрал успешное портфолио. Перед успешным портфолио, не знаю, давай, например, придумаем, что ты сделал 10 кейсов, и как раз-таки 10-й ты закрыл, который добавил, собственно, в это портфолио. Перед этими кейсами нашел, например, клиентов, сделал рассылку, и ты видишь, что у тебя выстраивается полноценный роудмэп, то, как можно дойти до своего первого миллиона. Но здесь мы с тобой перейдем как раз-таки к тому самому планированию, только не долгосрочному, а краткосрочному. Давай о нем поговорим. Как мы уже выяснили, стать миллионером завтра у тебя, сори, не получится никак. Но вот прочитать способы заработка или, я не знаю, изучить какую-то нишу, чтобы понять, как можно на ней заработать, звучит более реально и в перспективе полугода может тебя привести к поставленной тобой целью. Из личного. Да, я снова не успел подготовить свое тело к пляжному сезону, потому что пахать в зале, мне как-то это не откликается и сложно к этому подступиться. Но вот поставить планки, поотжиматься раз в день, поподтягиваться, вообще как раз плюнуть. Я даже себе поставил на главный экран, влепил уведомления, чтобы не забывать это делать каждый день. На андроиде есть удобное приложение TickTick, если что, пользуйтесь, я думаю, найдете. Да, на самом деле можно банальные напоминания делать, и это более чем вам поможет. Единственное, что не влепить на главный экран, это интеграцию рекламную, потому что канал совсем малыш, предложения еще нет, но я все-таки воспользуюсь этой возможностью и буквально пару секунд расскажу о своем гайде, в котором собрал инструменты, которые помогают достигать тех целей, которые ты хочешь. И эти инструменты не только я здесь рассказал в видео, там еще их больше, они максимально структурированы, так скажем, обучение обучению. Вот так назовем этот гайд. Найти его можешь в телеграм-канале, QR-код, ссылка в описании, а мы продолжаем. И вот ты, выспавшийся, сытый, с планами на завтра и с планами в целом на будущее. Вроде все, бери и делай. Но будем честны, подзабить довольно сложно. Да даже сейчас, если ты после просмотренного этого видео просто перейдешь на следующее, которое вон там вот в рекомендациях у тебя находится, считай, просто зря посмотрел видео. Поэтому возьми за привычку, как только что-то узнал, сразу действовать. И здесь я хочу сделать акцент именно на привычке. Пойти покурить, полистать вертикальные видео, позалипать в Ютубе. Тебе же это не составляет труда. Все потому, что у тебя просто есть к этому привычка. А попробуй выработать привычку, почитав с утра, либо, я не знаю, позаниматься после работы или до работы. Поверь, это будет уже чуть-чуть сложнее. Это, наверное, одновременно самый простой и самый сложный совет, потому что привычки, они прививаются неделями, а то бывает и месяцами. Очень сложно к ним подойти, но как только ты к ним подойдешь, мозг просто перестраивается, и ты все начинаешь делать на автомате. Да, сложно, но можно. С другой стороны, ты же в свое время как-то преодолел противность первой, второй, 10-й сигареты и куришь сейчас нормально, вообще без проблем. Кстати, если не куришь, вообще красавчик. Изменится ли твоя жизнь завтра, когда ты придешь после работы уставшим? Конечно же нет, потому что это видео не волшебная таблетка. Это видео инструментов, которые могут помочь тебе начать меняться и начать учиться и добиваться чего-то после работы. И постепенное их внедрение может привести тебя в течение месяца к реализации плана по достижению твоей мечты. И я стал лично замечать, что эти инструменты действительно помогают, потому что цели выписаны большими буквами, заставляют меня продолжать двигаться и не опускать руки. Какие-то мелкие задачи на целый день тоже мотивируют и осознанно подводят к делу. Не брать телефон с утра позволяет быть более продуктивными, хоть и не всегда, потому что, я тоже человек, я не робот, и иногда, конечно же, грешу и начинаю день с проверки сообщений. Да, я не миллионер, да, я не блогер-миллионник, но мои цели и те инструменты, которыми я пользуюсь, обязательно меня приведут к финишу. Я в этом не сомневаюсь. И, все, давай, хватит себя мотивировать подобными видео, выключай YouTube. Единственное, что я попрошу, лайк, подписка, ТГ по ссылке, либо по QR-коду. И если понадобятся подобные мотивационные видео, приходи, они здесь в отдельном плейлисте собраны. Все, давай, выключай YouTube, хватит.